Так, получили еще одну посылочку. Давайте сейчас мы ее вскроем, посмотрим. Кабелечек нам должен прийти. Срезал опять эту. Нет, да нет, срезаем. О, пришел кабелечек. Давайте глянем. Кабель сразу на 3 устройства. Микро USB. То есть вот он, кабель на 3 устройства сразу, чтобы сразу 3 устройства микро USB заряжать. Вот, в общем, кабелек вот такой вот. Шел. Так, если есть какие-то вопросы, спрашивайте в комментариях, обязательно всем на них отвечу. Ставьте лайк, подписывайтесь. Пока.